С момента ухудшения погодных условий в Николаевской области было введено временное запрет и ограничение на передвижение всего автотранспорта. Благодаря этому удалось избежать чрезвычайных происшествий, ситуаций, связанных с нахождением большого количества автотранспорта в снежных заносах. И избежать тех ситуаций, которые были в Николаевской области в 2014-2015 году. А именно в 2014 году это больше, чем 1600 автомобилей одновременно находилось в снежной пробке в снежных ловушках. И 2015 год больше 3000 единиц автотранспортной техники. Тогда пришло, приходилось всей области трудиться как единому механизму для того, чтобы направить все силы и средства на спасение жизни людей, которые оказались в снежных ловушках. Значит, за период 2016, 2017 года с момента ухудшения погодных условий подразделениями главного управления было осуществлено более... 30 выездов для оказания помощи людям. В основном эти выезда были связаны с оказанием помощи сотрудникам медицинских служб, скорой помощи. И единичные случаи вытаскивания автомобилей из снежных заносов ⁇ это те автолюбители, те водители, которые не послушались предупреждений, нарушили запрет на выезд, на свой страх и риск передвигались и, естественно, попали в снежную ловушку в общей сложности сотрудниками главного управления и подчиненными подразделениями была оказана помощь более чем 100 человек. На сегодняшний день все пункты обогрева, которые существуют на территории области, находятся в рабочем режиме. Дополнительно был развернут мобильный пункт обогрева от главного управления для оказания помощи сотрудникам правоохранительных органов и органам власти в, на въезде в город Баштанг. В круглосуточном режиме работают мобильные бригады, от главного управления на автомобилях повышенной проходимости, которые в режиме разведки и патрулирования, э, проезжают направление Николаев Коблева, это контроль за Одесской трассой, и Николаев район Первомайска. Эти мобильные группы, основная задача их и нацелены на оказание помощи людям, которые попали в сложную ситуацию, помощь автодорожным службам, помощь правоохранительным органам. Значит, на утро 7 числа метеообстановка в Николаевской области стабилизировалась, практически нигде не наблюдается снежных осадков. Но хочу сразу предупредить, что после обеда, ориентировочно с 14-15 часов дня, ожидается ухудшение погодных условий, сильный снегопад и понижение температуры до 19 градусов. Поэтому, уважаемые жители Николаевской области и гости, убедительная просьба следить за сообщениями в средствах массовой информации, без лишней нужды не выезжать не использовать личный автотранспорт и в случае ухудшения погодных условий оставаться дома.